Один священник придумал необычный способ прощаться с парами, сочетающимися в браке. После венчания он подводил пару ко входу в церковь и предлагал невесте позвонить в церковный колокол. Он вкладывал ей в руку толстую веревку, и невеста начинала тянуть. Она тянула изо всех сил, но у нее ничего не получалось. Она не могла справиться с тяжелым металлическим языком колокола. Тогда священник предлагал жениху помочь. И когда они начинали тянуть вдвоем, то колокола начинали звонить, оповещая всех о том, что родилась новая семья. А священник напутствовал: вот когда вы будете идти по жизни, помните, что колокола звонят только тогда, когда вы тянете за веревку вдвоем.